Снегу здесь еще много лежит. Сегодня у нас 23 апреля. Все у нас хорошо. Никаких пока здесь у нас вирусов нет. Все хорошо. Спокойно. Только вот сегодня погода не радует. Такой ветер шквалистый. Вот такая у нас красота. Дорога чистая, не грязная, все уже подсохло. Вот такие у нас просторы хорошие. Вот такие мои сегодня покатушки для родителей. Давно не снимала. Вот хочу показать, что у нас снег уже практически начинает таять. Если еще не нанесет, тем более в мае, до 22 мая еще может много снегу нанести. 22-го Никольдень, а Никольдень всегда приходится снегом. По бабушкиным приметам еще снегу нанесет немало. Такие у нас развалины. Зимой не видно было. Это были дворы. Вот я уже вам показывала. Вот дорога такая вот. Немножко ямки. Вот такая у нас красота. Еду потихоньку, чтобы вам показать нашу природу, нашу красоту. Вот там речка. Там он железо копает. Речушка, речушка. Такая моя поездка до родителей. Да, телефон жалко, сел динамик. Сегодня солнце и ветер, и снег проносит. Такая погода. Апрель месяц. Вот там такое небо темное. Посмотрите. Сейчас, наверное, снег понесет. Вот моя поездочка закончилась. Всем пока-пока. Всем моим подписчикам и зрителям здоровья крепкого, терпения. Надеюсь, в городах все это закончится и к нам не придет. Всем пока-пока.